Один из важнейших постулатов убеждений Ахля Сунна валь Джамаа. Один из важных моментов убеждений Ахля Сунна валь Джамаа и предшественников этой уммы, пророка, алейхиссалату вассалам, сподвижников и последователей, именно убеждение о том, что Аллах Субхану ва Тааля, Он фиссама, то есть Аллах Субхану ва Тааля, Он своей сущностью, сам Всевышний Аллах, Он фиссама, Он на небесах, Он над небесами, Он над престолом, Он над 7 небесами. И неправильно, и неправда, когда говорят на небесах, Аллах, значит, имеется в виду власть Его на небесах. Это искажение слов Аллаха и Его посланника. Это искажение аятов и хадисов. Это значит сдвигать слова, менять их местами, говорить подобные вещи. Вот так вот менять слова, коверкать, искажать аяты, хадисы. Слова Аллаха Субхану Тааля, это качество кого? Это качество иудеев. Это качество иудеев, да упасет Аллах Субхану Тааля. Они, которые вот так вот искажали Таурат, искажали Тору, меняя слова местами, искажая значения, давая какие-то трактовки свои. То есть, толкуя не сообразно тому, что подразумевал Аллах Субхану Тааля. Поэтому говорить, речь идет о власти Аллаха, что это власть Аллаха на небесах, Субханаллах. А разве на земле нет власти Аллаха? Власть Аллаха везде, на небесах и на земле. Все подвластно Аллаху, и небеса, и земля. Поэтому те, которые трактуют слова Аллах на небесах, в аятах, хадисах, и говорят, это власть Аллаха, значит, мы говорим им, что ваши слова, они несуразные. Власть Аллаха везде, и на небесах, и на земле. Потому что Аллах Субхану Тааля говорит, «Валилляхи мульку самавати валь ард». И Аллаху принадлежит власть небес над небесами и землей. И говорит также Аллах Субхану Тааля, «Куль ман бияди малякуту кулли шей, ваху юджир валя юджар алей». Скажи, кто тот, в чьей длани, в чьей руке власть над всем сущим, и он защищает, но нельзя защитить от него. И говорит Аллах Субхану Тааля, «Лаху макалиду самавати валь ард», ему бразды правления на небесах и на земле. То есть, все небеса и земля в руках Аллаха Субхану Тааля. Все это мулькуллах, все это под властью Аллаха Субхану Тааля. Все это царство Аллаха. Подразумевается в этом хадисе и в других хадисах, которых много, и в аятах подразумевается то, что сам Аллах Субхану Тааля, Он своей сущностью над небесами, над престолом, Он, который вознесся над престолом особым вознесением. Этот вопрос, на него указывает огромное количество доводов в Коране и Сунне. Поэтому предшественники, имамы считали человека, который отрицает возвышенность Аллаха и Его сущностью, то, что он над небесами, считали такого человека неверным, считали человека такого вышедшим из религии. Этот вопрос, понимание того, что Аллах Субхану Тааля, Он в абсолютной возвышенности, Он наверху, Он над всем сущим, отделен от этого мира, этот вопрос, понимание его заложено в естестве человека, в фитре. Так Аллах создал человека, что человек это от рождения понимает, то есть даже не нуждается в каком-то специальном исследовании, в каких-то утомительных поисках, книгах этого вопроса, чтобы признать, что Аллах Субхану Тааля над небесами. Сама фитра, само естество указывает на это. Человек, он воздевает свои руки к небу, воздевает руки свои к своему Господу, если обращается с мольбой, его сердце направляется к небу, и руки его тоже он поднимает по направлению к небесам. И даже животные, заложено это в их естество понимание этого. Они и то, которые обращают и взоры свои, и лапки свои обращают к небесам. Шейх Усаймин, рахималлаху тааля, рассказывает о том, что один из профессоров университетских сообщил ему о том, что когда было в Каире землетрясение, человек, который был свидетелем в Египте того, что происходило, что за несколько минут до землетрясения произошло беспокойство среди животных зоологического сада, этого зоопарка. Это беспокойство, волнение большое, пришли все животные, и все они стали поднимать свои головы к небу. Все животные стали поднимать свои головы к небу, субханаллах, даже вот эти бессловесные твари, они понимают, что Аллах Субхану Тааля над небесами. Хорошо. А люди, некоторые из них, заблудшие, они отрицают, что Аллах Субхану Тааля над небесами.
да упасет Аллах Субхану Тааля. Животные знают, они не знают. Можно видеть и насекомых даже, если прогонять их или как-то мучить их, они тоже останавливаются и поднимают свои лапки к небу. Это тоже можно видеть. И рассказывают из ученых древних о том, что когда выезжали куда-то в далекие страны мусульмане, приезжали к людям, у которых не было никакого религиозного знания. Они видели, что эти люди выходят, и если у них нет дождя или какие-то беды, они тоже поднимают взоры к небу, руки к небу и просят. То есть это заложено так в человека, что когда он взывает к Аллаху, он смотрит на небеса, он обращается к Аллаху Субхану Тааля, зная хитрое естеством, что Аллах возвышен над всем сущим. Если даже это не нуждается в доказательстве, в каких-то долгих исследованиях и мучениях. Даже эти самые люди, те самые, которые отрицают то, что Аллах Субхану Тааля фиссама над небесами, пусть Аллах Субхану Тааля наставит их, сами они, когда обращаются к Аллаху, разве они не поднимают свои руки к небу? Разве они поднимают, и многие из них высоко поднимают к небу руки и просят? Субханаллах. То есть их действия опровергают их собственные слова. И такие убеждения, которые говорят, заявляют воззрение, согласно которому Аллах везде, говорят они, хорошо, или говорят, нельзя говорить, где Аллах, Аллах над небесами и нигде, хорошо. Это убеждение очень страшное убеждение. Это ложное воззрение, и есть опасность, что такие люди пребывают в неверии. Есть опасность, что они попадут в куфр, попадут в неверие, да упасет Аллах Субхану Тааля. Смотрите, девушка-рабыня, невольница, во времена пророка, алейхиссалату вассалам, когда хозяин ее хотел освободить, дать ей свободу, и пришел с ней к пророку, алейхиссалату вассалам, попросить совета, освободить ее, пророк, алейхиссалату вассалам, сказал, позови ее, когда она пришла, он сказал ей, «Эйн Аллах». Он задал ей вопрос, где Аллах? Он задал вопрос, где Аллах? Сегодня эти люди, когда им говоришь, где Аллах, они говорят, «Субханаллах». Такой вопрос нельзя задавать, это куфр, говорят они, это неверие. Пророк ﷺ говорит, «Эйн Аллах». Где Аллах? Она говорит, «Аллах фиссама». Аллах над небесами. «Ман ана», а я кто? «Анта Расулуллах», ты посланник Аллаха. И тогда сказал хозяину ее, «А'тиqa фа иннаха му'мина». Освободи ее, поистине она верующая. Субханаллах. Пророк ﷺ сделал критерием веры этой девушки. Критерием веры он сделал что? Понимание человеком того, что Аллах над небесами. Того, что он над небесами. А сегодня эти, которые утверждают, что Аллах не на небесах, не над небесами, они что говорят? Они открыто говорят, тот, кто говорит, что Аллах над небесами, что он фиссама, такой человек кафир, говорят они. Алиязу билля. Пророк ﷺ сделал это критерием веры, а они делают это критерием неверия, наоборот. Пусть Аллах наставит их. Поэтому это наше убеждение. На это указывают, мы сказали, доводы Курана и Сунны, многочисленные. На это указывает то, что мы видим в окружающем мире, постигаем органами чувств. Любой скажет, что возвышенность – это признак совершенства. И наоборот, приниженность – это признак чего? Несовершенства. Разве случайно цари себе делают высокие троны или восходят на какие-то трибуны поднимать? Да так, мы видим в окружающем мире. Потом разум на это указывает. Доводы разума указывают тоже на это. Доводы разума указывают на это. Те, которые говорят, нельзя говорить, где Аллах, у Аллаха нет места, Аллах, он нигде, это, значит, они сравнивают Аллаха с небытием. Где Аллах, а нигде Аллах, говорят они. Где сущий Аллах, а нигде. То есть объявляют, что, субханаллах, алиязу билля, что нет Создателя. Хотят того или не хотят. Остается что? Остается вопрос. Это мы сейчас разбираем довод разума на это. Всевышний Аллах, либо он слит с сотворенным миром, либо отделен от сотворенного мира. Если слит с сотворенным миром, хорошо, то значит, либо сотворенный мир пребывает в нем, либо он в сотворенном мире находится. Хорошо? И то, и другое ересь. И то, и другое чудовищное заблуждение. Потому что сотворенный мир, в нем есть что? Есть и творение высокого порядка, но есть и различные мерзости. И есть разного низкого уровня создания. И есть грязь, есть нечистоты и все прочее. Поэтому говорить, что сотворенный мир внутри Аллаха, или
Наоборот, Аллах Субхану Тааля внутри сотворенного мира, это принижать Аллах Субхану Тааля. Значит, остается единственное правильно, что Аллах Субхану Тааля не слит сотворенным миром. Значит, Аллах Субхану Тааля отделен от него, Он над ним, Он пребывает над ним, над всем сущим, в абсолютной возвышенности. Это называется аль-улу аль-мутлак, абсолютная возвышенность. И это наша акида. Это довод разума. И довод еще мы сказали, какой есть довод фитра, естество. То, что заложено в человеке, понимание того, что Господь наш над небесами. Это наше убеждение, которое мы исповедуем перед Всевышним Аллахом. Что Аллах, Он над всем сущим. Он всеподчиняющий, который находится над своими рабами. Он, который вознесся особым вознесением над престолом. Этот престол, аль-арш, престол Аллаха, это наивеличайшее из творений. Это свод, это купол, который над всеми небесами и землей покрывает их и окружает их. Как в одном из асаров сказано, более того, все небеса с их грандиозностью, непостижимостью для нашего рассудка, их масштабов вообще, хорошо? Потому что все, что мы видим, небеса, эти галактики, это только ближайшее небо. Хорошо? Так вот, все эти небеса, это по сравнению с аршем ничто. Как в одном из асаров сказано, достоверных хадисов, сказано, что 7 небес и земель по отношению к курси. А курси это подножие трона. Курси – подножие трона Аллах Субхану Тааля. Так вот, эти 7 небес и земель по отношению к курси, к подножию трона, как колечко маленькое, брошенное, находящееся в огромной равнине пустыни. Колечко, представьте себе, колечко от чего? Даже не то, которое на палец одевают, кольцо. Колечко имеется в виду от кольчуги, мелкие вот эти вот колечки. Положить его в огромную равнину, где-то бросить, в пустыню. Что оно будет из себя представлять там? Ничего. Это по отношению к курси небеса и земля таковы. А потом сказано, «Ваинна фадл арши аль курси ка фадл фалят аля хазиль халка». Поистине превосходство престола над курси, как превосходство этой равнины над вот этим колечком. Представьте, курси таков, а еще арш по сравнению с курси, престол по сравнению с курси, как курси по сравнению с небесами и землей. А Аллах Субхану ва Тааля, Он над всем этим, над всем сотворенным, абсолютная возвышенность. Он, который выше всего, Он, который величественнее всего. И говорит, поэтому васия курсию самавати валь ард. Его курси, то есть подножие трона, объемлет небеса и землю. Хорошо. Представь тогда, если курси объемлет небеса и землю, что тогда ты скажешь о Всевышнем Господе? Он, который над всем сущим. Это наша акида, наше убеждение. И мы просим Аллаха Субхану ва Тааля, чтобы умерли мы и воскресли с этим убеждением. Чтобы умертвил нас на этом убеждении, упокоил с ним. Это наша акида, наше убеждение, которое исповедовали Ахля Сунна валь Джамаа. Исповедуют Ахля Сунна валь Джамаа. Люди сунны и согласия, единодушные в этом.